хочу жить счастливой жизнью. Я хочу жить в любви и радости. Я хочу, чтобы моя жизнь была полна изобилия и возможностей. И я хочу сделать себе один подарок. Я хочу подарить себе прощение. Я намерен освободиться от старых обид, переживаний, недоразумений. Я хочу освободиться от всех негативных чувств, которые не позволяли мне жить полноценной, счастливой жизнью и двигаться вперед. Я готов простить себя. Я намерен простить себя за все, что было. Я готов простить себя за то, что я сделал, либо не сделал. И я прощаю себя. Я прощаю себя за то, что был не таким, как мне хотелось. Я прощаю себя за то, что вел себя не так, как мне хотелось. Я прощаю себя за то, что не соответствовал чьим-то ожиданиям. Я прощаю себя за то, что не соответствовал своим представлениям о том, каким я должен быть. Я прощаю себя за все нехорошие поступки, которые я совершил. Я отпускаю чувство вины. Я отпускаю чувство стыда. Я осознаю, что эти чувства не помогают мне. Я осознаю, что они не приносят мне ничего хорошего. Я готов отпустить эти чувства, и я отпускаю их. Сейчас я понимаю, что бы я ни делал, я всегда действовал из лучших побуждений. И пусть мои действия были не самыми лучшими, но на тот момент я делал то, что мог. Я вел себя так, как умел на тот момент. Я принимаю это. И я также принимаю то, что в тот момент я не мог вести себя по-другому. Я принимаю то, что у меня свой жизненный опыт, который, возможно, не самый приятный. И исходя из этого, я вел себя так, как мог, в той или иной ситуации. Теперь я знаю, что за каждым действием стоит позитивное намерение. Я понимаю, что всегда действовал из лучших побуждений и хотел только хорошего. Я делал все, чтобы защитить себя. Я делал все, чтобы почувствовать себя хорошо. Я делал все, чтобы меня любили. Я делал все, чтобы на меня обращали внимание. Мне тоже нужна забота. Мне тоже нужна поддержка. Я осознаю это. И я принимаю это. Я знаю, что у меня есть свои границы. Я принимаю то, что есть вещи, с которыми я не могу справиться в данный момент. Я принимаю, что есть вещи, которые я не могу изменить в данный момент. Я понимаю, что для любых изменений
нужно время, и я даю себе это время. Я даю себе время на то, чтобы научиться вести себя по-другому. Я даю себе время для изменений. Я принимаю себя таким, какой я есть на данный момент, со всеми качествами, которые мне нравятся и не нравятся. Я принимаю себя. Я принимаю себя таким, какой я есть. Я живой. Я не идеальный, но живой. Я позволяю себе проявлять разные чувства. Я позволяю себе испытывать разные эмоции. Я позволяю себе быть живым. Я позволяю себе быть настоящим. Я понимаю, что другие люди тоже ведут себя так, как умеют. И что бы они ни делали, что бы ни говорили, они лишь хотят, чтобы стало лучше. За любым их поведением тоже стоит позитивное намерение. Даже если на первый взгляд кажется, что это не так. Каждый человек хочет любви. Каждый человек хочет заботы и внимания. И делает то, что может, и как может, для того, чтобы получить это. Теперь я знаю, что все, кто когда-либо обидел меня, действовали из лучших побуждений. И что бы они ни делали, они хотели, чтобы стало лучше. Они хотели, чтобы стало лучше для меня, либо лучше для их самих. Я осознаю это. Я принимаю это. И я уважаю это. Я уважаю других людей. Я ценю их границы. Я знаю, что у каждого из них свой жизненный опыт, в котором есть много нехорошего. И я уважаю это. Теперь я готов к тому, чтобы осознать, каждый человек заслуживает прощения. В каждом человеке есть что-то хорошее, что приносит пользу другим людям. Это не всегда легко осознать и принять. Но теперь я готов к этому. Теперь я готов простить всех тех, на кого обижался когда-либо. Я готов освободиться от всех непозитивных чувств, которые испытывал до этого момента. Я понимаю, что если я обиделся на чьи-то слова или действия, значит, эти люди указали на мои душевные раны, на мои непозитивные мысли о самом себе. Я осознаю, что невозможно обидеть человека, который любит себя и принимает себя таким, какой он есть. Я осознаю это и принимаю. Я прощаю всех, на кого обижался когда-то.
когда-либо. Я прощаю их. Я прощаю вас. Я прощаю тебя. Я прощаю себя. Я прощаю себя за то, что испытывал все эти непозитивные чувства. Я прощаю себя. Я прощаю и освобождаюсь. Я освобождаюсь от своего прошлого. Я готов двигаться вперед. И я иду вперед. Теперь я готов. Я готов быть счастливым. Я готов и открыт ко всему хорошему. Я готов жить. И я живу. Я люблю тебя, жизнь. Автор музыки и текста Игорь Невзгляд.